Мисс Грация. Да с себя делайте мем. Меня зовут Мария. Мне 17 лет. М3, первый курс. И чем ты занимаешься в этой Я занимаюсь спортивной гимнастикой и художественной. Ну, то есть я совмещаю также танцами, играю на скрипке. В общем, я очень развитый человек жирафой. Потому что я очень высокая. Почему mm -hmm. uh -huh. ты выбрала врачную медицину? Uh, я всегда хотела быть врачом. Ну, то есть, вот так вот. Для чего ты брала участие в конкурсе? Для себя. Ну, то есть, я не знаю. Просто Дима попросил. Что? Ну, нет, не попросил, предложил, я согласилась. Вот и уважаешь. Да, это моя мама. Она у меня самая красивая. Какими Во-первых, она должна быть умной, грациозной. Ну, красиво это само собой, но чаще всего смотрит не на красоту, а на ум. Она может быть красивой, но вот такой вот. Вот. Тебе скажи, ты тоже захочешь. Тебе ехать? Нет. Красавчик розовый? Розовый. Бодекс или силикон? Бодекс. Вконтакте или чипики? Вконтакте. Выйти с голову без макияжа или без макияжа? Без макияжа. Коты или собаки? Коты. Автомобиль или домашний транспорт? Автомобиль.